Циклоп шлет тебе весточку. Передай, пусть засунет ее козе. За ту неделю! Малака! Боги, свидетели, клянусь! Какие боги? Неужели так важно? Все боги, клянусь, все, что есть! Я в жизни не слышал, чтобы человек столько говорил о богах! Отпусти его! Никто на этом острове не смеет говорить этого! Он сказал циклоп? Это так тебя задевает? Я не люблю, когда люди зовут меня так! Я тебя... Но ты жирный, то есть большой и сильный. И у тебя, правда, один глаз. Глаз! Отдай! Отдай, я пощажу твоего друга Маркоса! Отдай мне глаз! Отдать? Так возьми! Долг не защитит тебя от прошлого. Пора ответить за все. Я хочу увидеть, как ты умрешь, как жизнь будет угасать в твоих глазах. Я любил тебя. И брат. Но вы не моей крови. О чем ты? Об этом тебе расскажет твоя мать. Кассандра. Кассандра. Остерегайся змей в траве. Элпинор мертв. Среди вас предатель. Артефакт укажет на него. Ты!
все пройдут проверку. Ты давай. Все. Иди! Ты! Сюда! Обитель богов! Создатели вселенной! Протяните могучие руки! Возьмите меня на... Малышка... Минифира, вы звали на помощь, и я пришла. Мимо. Ты лазучица, Афиненка? Или, может, ты сама Афина, выбравшая странный наряд? Для Харона. Ступай к черной, как ночь, реке и погрузись в бесконечный мрак. Ты будешь плутать во тьме с призрачными мертвецами, даже в царстве Аида. Thank you.
Нападайте! Земля, мать всего, выслушай. Аниазу. Эти патрули. Никто не должен приплыть с Пароса незамеченным. Да, Архонт. Но Архонт, наемники. Я знаю, что тебя тревожит. Но важнее всего защитить город и каменоломни. Идите. Встреча окончена. Кассандра. Как? Я до сих пор вижу, как ты падаешь со скалы. Думала, что потеряла тебя. Алексиус жив. Они забрали его, да? Я училась жить заново. Понимаешь? И вдруг узнаю, что вы живы. Вы оба живы. Нашла тебя. Мой брат, надо его вернуть. Нет, уже поздно. Однажды я предала вас. Это не повторится. Ведь все, что ты создал, Афины мои. Перикл. Не смей мне мешать.
Довольно! Отдай мне посох! Ты не заслуживаешь мудрости наших создателей! Как и все! В этом суть! Нет! Слишком много войн. И слишком много смертей. Я прошла весь мир от края до края. Возьми. Теперь он твой. Пообещай кое-что. Конечно. Закончишь? Уничтожь его. Уничтожь их все. Меня выкрали из вашего мира. Выбора не было. Пришлось подчинить себе этот. Славный пес, славный. Феба? О, Феба, как же я рада видеть тебя. Ты богиня, да? Феба, это я, Кассандра. Здравствуй, Кассандра. Это твой орел? Вот бы мне орла. Я знаю, Феба. Я знаю. Кто ты? Где хозяйка орла и дитя? Вы опоздали.
пришли за мной? Вот она я! Пора. Еще немного. Медлить нельзя. Перед борьбой я натрусь маслом. Ну, я бы с радостью помог, если бы ты был в состоянии бороться. Люблю мазаться маслом. Да, это заметно. Да? Знаешь ли... Подойди, обнимемся. Он умеет плавать? О, что ж, похоже, теперь ты за него, а? Боги были снисходительны к ним, к нашим атлетам! Но победитель будет лишь один. Спарта! Твоей будет вечная слава! Я ищу... Ты! Стентер? Малакас! Я же хочу помочь, болван! После Мегариды и того, что ты сделала? Царь Архидам из Спарты прислал меня помочь тебе одержать победу, Стентер. Не очень-то он в меня верит, раз посылает в помощь наемницу. Тобой и мной. И тебе его не выиграть. Хватит, или один из нас умрет. И что не так? Я нашла нашу мать. Нашлись лишь для того, чтобы вновь потерять друг друга. Любопытно. Может, смерть и впрямь величайшее счастье человека? Война!
принимаешь все так близко к сердцу. Нет! Ты умрешь так же, как и жил. Как трус. Про меня не забудут. Твое дело будет жить. Ты не заслужил славу. Это не твой сын. Мне жаль. Я знаю, мама. С самого первого дня я знала. Боги прислали тебя защитить мир. Ты справилась. Идем. Пошли домой. Кассандра, все должно было быть по-другому. Много лет назад люди собрались вместе, чтобы воплотить в жизнь теорию, которая могла управлять Вселенной. Теорию о том, что в мире поровну порядка и хаоса. Но хаос завладел умами некоторых из них. Так родился культ космоса. Они повергли Грецию в пучину войны, остановить которую было твоей судьбой. Ты уничтожила культ. Я в этом не преуспел. Ты героиня, но у этой победы есть своя цена. Без хаоса наступит царство порядка. Не будет ни прогресса, ни свободы. Но надежда есть. Надежда на тебя. Надежда на будущее. Нам надо исправить ошибки прошлого. Используй жезл. Верни баланс во Вселенную. Мир рассчитывает на тебя. Тебе надо снова стать героем. Так, ты все видела, да? Так красиво. Правда ведь? У тебя много дел, дитя. Кассандра. Грядет буря. Она меня не страшит.
Если ее здесь нет, Варнава, бросим это дело. Я не бросил читать твою рукопись о разновидности грязи в Визарии, так что и ты не злись. Там, на крыше. Молоко. Кассандра, что ты там делаешь? А ты как думаешь? Я отдыхаю. Эй, хватит жариться на солнце. Ты и так темней бронзы. Спускайся. Что за вздор. Тут такой свежий воздух. А я устала. Ну, прощайте. А что, если тебя ждет легендарное сокровище? Что скажешь? Знаешь, ничего нового. Я уверен, что ты быстро его найдешь. А Престию нужно подлатать, и мне пригодились бы драхмы. Выручи друга. Вот-вот. Мы ведь друзья, верно? Ладно, ладно, не стоит только хитоны на груди рвать. Уже не так легко на подъем, верно? Весь мир прочтет твои истории, Геродот.